чего? Скажи всем доброе утро. Вот вам. Поняли? Чихать я хотела на всех. Вот так вот. А что это такое? У меня тут завтрак себе в постель. Кофе, печенье, хлеб с маслом. О, это все мне. Это все мне. Это все мне. Да баксик, он сейчас масло слопает. Сейчас масло слопает. Хорош, хорош. Все, это мое, это мое. Это мое. Ты понял? Это мое. Вась, скажи доброе утро. Вкусненько тебе было?